Ребята, снова всем привет! Опять начинаю новый влог, стоя в коридоре. У нас сейчас раннее утро, еще темень вообще на улице. Петя, как обычно, с утра пораньше завел будильник, и мы сегодня едем на горнолыжку. Любит он с утра ездить на горнолыжку. Я, конечно, еле проснулась. Едем мы в город Чусовой. Сначала думали в Губаху. Это у нас, кстати, первое катание в этом году, открываем сезон, но потом решили... Ну, точнее, я изначально склонялась к тому, чтобы съездить для начала поближе и на более маленькую гору, а потом уже подальше и на более большую. В общем, сегодня едем в Чусовой на горнолыжку Такман. С нами едет моя мама. Сейчас мы поедем ее забирать. Я взяла с собой термокружку. Ну, не термо, точнее, кружку. Обычная кружка, стакан высокая, с крышечкой просто силиконовой. И с силиконовым держателем. Хочу, чтобы мама мне сейчас сделала с утра кофеечка из своей кофемашины. Пару конфеток возьму в дорогу, чтобы взбодриться просто. Ну и для настроения, конечно, тоже. Вот. И будем сегодня кататься. Дети у нас на даче у Петиных родителей. Мы туда тоже потом поедем. Вечером пойдем в баню. В общем, сегодня у нас такой спортивно-оздоровительный день. Вот, ну и поехали. А что это, дождь или снег? Снега-дождь. Такая серость. Сегодня солнышко, похоже, не будет. Просто пустая площадь. Нет, я имею в виду, что никаких построек, ничего. А там все тут, ой, снеговик этот, скамейка, ты знаешь, в форме снеговика, и все, никаких ледовых фигур, ничего, снежных. Ага. Вот, кстати, веночек, который я делала 2 года назад, или в том году, уже не помню. Это полный джингл беллс. Вот наша амуниция стоит. Смотрите, здесь какой лес сегодня снежный. На улице вообще кайф. Минус 3 градуса всего. Самое то для катания. Я пошла к родителям. Вот эта кружка. Эйвен делать кофе. Молодые молодцы. Ой, все трясется. Все, мы приехали, идем в административное здание покупать карточку. Кстати, в этом году здесь расширили административное здание. Вот это стеклянный белый пристрой сделали. Там должна кафешка увеличиться, зона отдыха появиться. Тут вот гора для катания на бубликах. И там вот внизу можно кататься на снегоходах. Подожди, перчатка. На какой подъемник? Где меньше народу? Когда первый раз. После Сочи. И когда это было только? Ты в позапрошлом влоге тоже свой палец вверх показывал. Да. Петя. Я сегодня даже накрасилась. Сегодня хочу. Да. У меня тоже. Вот так себе. Я вообще во всем старье катаюсь. А ты в новье. Я тоже. Курточка старая, носки старые. Шлем новый, перчатки новые. Лыжи старые. Лыжи. По сравнению с моими у тебя лыжи новые. Моим лыжам
Мне их купили в Я 14 тебе лет. предлагал в прошлом году купить. Моим лыжам 16 А лет. вот тебе не надо. Мне не надо, я катаюсь несколько раз в год. Чем мне новые лыжи? О, небо сегодня, конечно. Смотри, смотри, на кого. В жизни не видно вот это Нет, все, через да? очки просто нет. Нет. Через очки, думаешь, не видно? Да. А на камере так вообще прям. Это моя мама едет. Немножко прокачусь с вами. Вот и Петя. Давай. А? Ну так чё? Слышно его у тебя? Нет? Своя вечеринка. Давай, давай, сделай это. Надо тоже колоночку какую-нибудь. Слушать музыку. А что у меня там? Снег. И вода. Смотрите, какой у нас снег разошелся. Договорились с Петей, что я сейчас спущусь тут с горки. Тут крутая гора. И поснимаю его, как он едет. Но что-то не подумала я, что здесь как бы две горы. Туда и туда. И я не знаю, куда он поедет. Поэтому встала на развилке. Стою, жду. Вообще красота такая. Сегодня так тепло. Хорошо. Чё? Я думал, ты там внизу-то был. А я не знаю, куда ехать-то. И либо туда мы не договорились. Ага. Ну, Я ладно. думала, уеду туда, а ты сюда уедешь. Или я наоборот. Ну все тогда. Чё? Поехали туда. Тут круче, там. А, ну тут тоже круче. Там это, мне кажется, лысая она. Чё, я съеду тогда? Съезжай. Так, спустилась пониже. Тут такая крутая гора, что я когда ехала, мне уши закладывала. Ой, не успела. Кому-то скорая приехала. Я сейчас, кстати, катила из горы, видела, как на снегоходе, на корыте специальном женщину увезли. И, по-моему, у нее что-то с ногой было. Все, я уже накаталась, сейчас буду переодеваться. Такой вот у нас тут такой склад. О, вообще так с непривычки колени болят, кошмар. Сам директор завтра на камеру ушел уже туда. Я, кстати, обратила... Ой, у меня вся тушь потекла. Я обратила внимание, что очень много людей в возрасте катаются именно на сноубордах сейчас. Раньше в основном такие возрастные, в основном на лыжах ездили, а сейчас очень многие на бордах. Я думаю, что такое? Крышка опускается на меня, и это, оказывается, телефон сползает. Блин, надеть ботинки после горнолыжных ботинок — это просто какой-то отдельный вид удовольствия. Блаженство просто какое-то.
все ботинки, вся куртка, вообще все покрыто такой корочкой. Ледяной корочкой. Кстати, сегодня первый раз каталась вот в этих с Алиэкспресс носочках. Ну ничего, так удобно, нога не замерзла. Ну, все, я переоделась. Давайте немножечко покажу вам тут инфраструктуру. Вот там горнолыжка, и здесь уже начинается гостиничный городок. А вот это такой, тут больше номеров в виде хостела. Вот там видно двухэтажные кровати, комнаты на большое количество людей, но есть вроде бы и двухместные тоже. Здесь парковка большая. Ну как большая, не очень, конечно. Так, идем дальше. И вот тут вот уже идут домики. Их можно арендовать. Баня есть. Здесь вот беседа. Ну как этот, зона отдыха. Вот мангал. Столик, скамейки. Там, кстати, внизу, по-моему, река. Ну, естественно, застывшая сейчас. И вот тут такой целый городок. Когда здесь снимаешь домик, можно даже на лыжах сюда заезжать и прямо к домику подъезжать. Есть на, по-моему, 6 человек. Насколько я помню, на 8, 12. И, по-моему, даже на 20 с лишним есть вообще большой муравейник, по-моему, называется. Мы в нем раньше отдыхали в большой компании с родителями. Вот это, по-моему, баня, если не ошибаюсь. Вот в этом домике мы жили когда-то. Вот еще одна банька небольшая. Да, вот этот длинный дом. Здесь вот много номеров, там такой длинный коридор. И на обе стороны выходят номера. Я помню, мы тут отдыхали целой толпой. У нас была куча детей, много взрослых. Там такой большой зал с камином. Такие вот фигурки стоят. И вот в этом тоже мы отдыхали. Лисья нора называется. Там, по-моему, на 8 человек, если не ошибаюсь. И вот тоже баня. Пойдем обратно к машине. У меня сейчас уже мама с Петей подъедут. Я, кстати, в новой шапке. Правда, как-то криво я ее подогнула. Это с Алиэкспресс, который я... я вам ее не показывала. Я ее показывала только на СМР-канале. Не знаю, мне кажется, мне идет сиреневый цвет. И такой светло-розовый тоже. Я думаю, может быть, мне попробовать заказать на Алиэкспресс цветные пряди волос и прицепить, попробовать. Ну, вот, например, сюда вниз, да, на внутреннюю, не сверху, а внутри, получается, прядки вставить и посмотреть, как это будет смотреться. И, например, если мне понравится, как это будет на мне смотреться, то, в принципе, можно было бы затонировать немножечко волосы, часть, например, волос в розовый или сиреневый цвет. Я же теперь не работаю, я теперь не госслужащий, мне, в принципе, можно все, никаких ограничений, вот. Блин, да что такое-то, а? Ну что? Ну это из-за того, что снег постоянно летит в глаза. Все это отпечатывается на моих нависших, будь они неладны, веках. У меня тут термос мой многострадальный. Видите, весь помятый, он у меня уже падал. Я не знаю сколько раз. Я раньше в нем на ночь наливала горячую воду, чтобы делать Яне смесь. Ой, да что такое? Сил вообще нет. Все силы оставлены на горе. Сейчас немножечко согреюсь, попью чаю. Мы сделали в дорогу зеленый чай. Ох, какой пар идет. И еще у меня с собой есть бутербродики. Прямо такая дорожная романтика. Но я, наверное, их есть не буду. Мы сейчас пойдем в кафе, там покушаем нормально. Ну, народу, конечно, сегодня вообще очень много. Хотя вот когда тут в этом году построили новый подъемник, еще один, и я уже показывала, административное здание тоже расширили. Я считаю, давно уже им это было пора сделать, много лет назад. И еще я бы на их месте открыла в здании
администрации магазин. У них вообще практически ничего не продается, за исключением там нескольких пар очков, нескольких перчаток и несколько шапок. Такая маленькая витринка, и все, больше ничего нет. Вот будь я хозяином этой горнолыжки, я бы сделала еще какой-нибудь там магазин, буквально даже, не знаю, ну, несколько метров, да, квадратных выделить под это, какой-нибудь закуточек, и поставить там, например, небольшой ассортимент сноубордов, лыж, ботиночек, шлемы тоже. В общем, полное, чтобы было обмундирование, потому что вот я, например, лично знаю людей, которые приезжали сюда впервые, брали инструкторов, учились кататься, и в этот же день были готовы купить свои лыжи, ботинки, но здесь негде просто их купить, и поэтому они были вынуждены уехать в город, или даже в Пермь, по-моему, они ездили потом отдельно. Короче, был бы здесь магазинчик, я думаю, все равно народ бы покупал, потому что приезжают люди как бы разного, конечно, социального статуса и разного материального положения, и в том числе как бы здесь есть и обеспеченные люди, которые могут себе позволить купить сразу же, например, понравилось им, да, вот первый раз встали на лыжи, на прокатные, да, покатались, им понравилось, и все, и человек загорелся и хочет купить себе лыжи, а здесь просто их нет. Вот я бы сделала здесь еще магазинчик, вот, но слава богу, они хотя бы расширили уже, в принципе, вот это здание, и теперь будет кафешка наверху побольше, потому что народу очень много, вот за несколько лет поток людей очень вырос. И места в кафе всем не хватало. Придешь, бывает, с подносом и ходишь по столовой, по этому кафе, ищешь себе столик, место, куда бы присесть, а мест просто нет. Я сейчас пойду в кафе, постараюсь вам что-нибудь снять там. Вот. Так, чай у меня уже остыл, пока я болтаю. У нас, кстати, в семье появился в том году еще один лыжник. Анютка тоже стала на горные лыжи. У нее есть уже и ботинки свои, и лыжи, и палки. Но в этом году она вот еще пока не каталась, потому что болели. Так бы мы ее, конечно, взяли с собой сегодня, но ей пока нельзя. У нее до 31 декабря медотвод от физкультуры, ну и в том числе от всех вот этих зимних активностей. Блин, девчонки, у меня вот как наступили холода, так губы трескаются вообще. Вот тут вот в уголках. И никак не заживают. И еще вспомнила, что хотела рассказать, поделиться радостью. Сегодня пришло с самого утра уведомление, что пришла посылка в Пятерочку, надо будет зайти забрать. В общем, я заказывала Анютке подарок на Новый год от Деда Мороза. Она увидела на канале Карусель рекламу кукол Kindy Kids. Сказала, я хочу, вот я что закажу у Деда Мороза, написала ему письмо. Но, блин, оригинальные куклы стоят аж 3,5 или 4. В общем, там от 3,5, по-моему, и выше цена. Я так подумала, думаю, да ну нафиг. Это надо от Деда Мороза подарок, еще и от нас подарок. Еще надо будет в школе скинуть на общие подарки и детям в садике. В общем, я решила зайти на Алиэкспресс и найти аналог. И я нашла, заказала. Там, правда, не было отзывов, по-моему, если я не ошибаюсь. Либо очень мало их было. И продавец очень долго не отправлял заказ. А заказ я сделала в конце ноября. И сами понимаете, какой был высокий риск, что посылка не успеет дойти. Там был такой ажиотаж на таможне после вот этой распродажи 11 ноября. Я боялась, что она не успеет дойти до Нового года, но... Открывай. Но, слава богу, посылочка дошла. Анютка получит желанный подарок новогодний от Деда Мороза. Кафе? Да, мы же кафе договорились. Я сказала, мама сюда придет. Я думала, что ты пешком? За столовскую еду, да? Там, наверное, тортик мой дорогой, да? Филе куриное 200 рублей. Офигеть, вот это вот 200 рублей. Это филе на 400 рублей. А тортик сколько? 180. Тортик дешевле, чем филешка.
Я тоже не удержусь. Этот хруст. О, мои колени. Ну, в 30 лет, мне кажется, это ненормально. Когда колени болят после горных лыж. Правда, катались мы почти 3 часа. Приехали уже к детям. Так давай. Детей нету, давай занесем тихонько. Везем подарок, который купили от свекрови, ну, для Ани. А он ведь внутри? Это... Только надо, чтобы они не увидели в окошко. Вот такой вот на Новый год купили подарочек Анютке. Сейчас куда-нибудь спрячем. Тихонечко, тихонечко, пока никто не видит. Надо запрятать куда-нибудь в гараж. Вот так вот. Не видно? Ну непонятно ведь, что это такое. Дети не поймут, наверное. Чего у них свет не горит, почему? Тихо, тихо, тихо. Привет! Вас не видно. Так красиво украсили все. Ты бабушку так держи. Веночки. Ваня? Ну-ка, тут проверим. Тоже украсили? Сейчас посмотрим. Ну-ка, вон тут красота. Колокольчики. И тут. Смотри. Да, я вижу. Наня, вы хлеб просили. Правда, он мышкой подъеденный немножко. Какой мышкой? Не знаю, в магазине такое продали. Сказали, у нас мыши завелись. Мыши едят хлеб. Мышка по имени Юля. Аню вообще это не смущает. Она взяла, тут отламывает и ест. Ну и что мышки, да? Скажи, я не брезгливая. У тебя пижама-то вообще как у бабы Люды прямо. Ты как взрослая. Класс. Ты, Яна, опять пазлы собираешь? У нас елка Да? будет вся белая. Любительница пазлов. Ага. Елка будет вся белая. Серебристая. Ну-ка, сколько на этот раз? 130. Молодец, давай. Не торопитесь. Давайте мне Да, он уже ушел в коридор. экскурсию. Елочку свою показывайте. О, Сейчас включим ее. красота. Так, Вот у вас горит она еще? А ты говорила, не горит. ну, я еще... Мы она с папой выключена. Петей вот молодые на свадьбе. Это вы... Все, мы пошли в баню. Наконец-то. Смотрите, кто там сидит. Король бани разлегся на диване. Ой, я сейчас себе коленочки свои пропарю. Барсик, давай я тебя поглажу. Какой ты толстый стал. Настоящий зимний кот. Дай мне фонарик. Яна, Дай мне фонарик. вот видишь, она не жадничает. Ты говорила, она не дает тебе. Вот, там свет горит. Давайте играйте в каких-нибудь следователей, шпионов. Или, Кто-то свет включил. или в сыщиков. Мама, там кто-то свет. Там деда Леша, наверное. Нет, деда Леша дома. Барсик, ты за мной ходишь. Мама, деда Леша дома. Дома он? Ну, он, наверное, забыл просто выключить. Вот и Барсик к вам пришел. Пойдем. Подожди, не убегай. Опа. Будешь нашим собакой. Он ваш охранник. Ну и на этом я, наверное, ребята, буду завершать свой влог. Такой вот у нас сегодня был спортивно-оздоровительный день. Вообще такой кайф после лыж в баньку сходить. Сейчас пойду еще чаек попью, погреюсь. Ну и, как обычно, спасибо всем большое за просмотр, за ваши лайки, комментарии, подписку. И всем пока-пока.
До встречи в новом влоге.